Красавица. Ну, как дела? Папка уже кушать приготовил. Пошли кушать. Ты зачем половую тряпку притащила, бандюга? Она же грязная. Или мне пофигу, лишь бы мягенько было. Ну что, кушать идем? Пошли покушать, пойдем? Колобок, колобок, кушать идем? Ну, вроде как одна нога уже поднялась. Вставай, урка. Собаки гавкают. Вот только не надо мне гипнотизировать, я на эти дела не колюсь. Пошли. Черт хвостатый.